Эти ванильные ночи больше не значат для нас ничего. Все эти песни как минимум просто звук. Просто ты больше не скажешь люблю. Я не услышу стук в дверь. Почему все так вышло? Что будет теперь? Не знаю. Что-то убило нас, наверное, время. А может быть ничего не было вовсе. А я дурак, просто принял всерьез медленный танец под Enter Шикари Адью. Было шикарно, хотя уже похуй давно. Я выкинул твои подарки в окно. Лояльно отнесусь к той, с которой зависну в подъезде на быстряках. Потом обломаю ей кайф. Скажу прощай, для меня чисто так ни о чем. Убить лав, подарить лайф. Назвать чужую твоим именем. Игра проиграна, ты победила. Но я не верю, еле дышу. Поутру будешь не ты, а будильник или городской шум. Это последнее, что я когда-либо тебе писал на мобильный. Было больно слышать эти гудки. В комнате с ума сводящий запах Прада Милано. В голове моей мелькают до сих пор несколько кадров, где ты и я навсегда. Не знал, где-то в глубине души это не вечно. И все, что мне казалось бесконечностью, стало пустотой. И ты больше не будешь родной. Ты ангел мой, тебя больше нет со мной. Ты слезы мои, и тот огонек, что потух внутри меня. Я просто песня.